Обычно дело. домашний бразильский тортик. Это как бразильский сериал, ну тортик, ну и домашний. Вот давайте вместе приготовим. Дамы и господа, здравствуйте. Сегодня хочу приготовить величайший торт, торт, который я э, всю детство ел каждый день, моя мама приготовила Эль Боли Сенора то есть и торт из, из морков. Это очень любопытный торт, потому что, ну, во-первых, очень много морков, а второй, там нет никакие масса там есть растительное масло. Хочу вам предложить сделать такой боло де немножко с итальянским акцентом. Вместо растительного масла и будем использовать масло экстра олива. А сицилийского производителя кутрера начнем наше дело. Берем три морков режем его крупными кусками и все сюда. В Бразилии ребята очень любят, когда все это делается в блендере, и все. Лучини. Не, лучини надо да. вообще. Лучи. Чесночелли здесь нет. Это не наполитанское блюдо. Четыре яйца. И, конечно, яйца. И два. Три. Ох, Прямо так. Это очень праздничное. Прям я уже чувствую, что, что на улице тепло вообще. Так, добавляем масло. Ох. Сейчас сделаем что-нибудь типа майонез. Вау. Добавляем сахар. Вау. Наш бразильский микс готов. Готов. Сейчас будем добавлять туда еще пару ингредиентов. Добавляем мука. Грамма 300. Опа. Добавляем развейчитель. Адури ловится, ловится, ловится. Добавляем немножко масла сюда. Мажем обильно, обильно. Теперь давайте ваше величайшее тесто сюда. Опа. Итак, 180 градусов где-то на 30-40 минут. Это величайший торт. Обычно едят с шоколадом. Сверху Сверху такой слой шоколада. Можно без шоколада. Получится детик. Детик без шоколада. Но мы сегодня сделаем весьма не детик. То есть добавляем туда величайший ганаш. Ганашелла. Из темного шоколада. Они... 150 миллилитров сливки. Разогреваем их и добавляем туда еще 150 грамм нашего величайшего шоколада. Сливки у нас начали кипить, они кипящие. Вот. А на кипящие сливки добавляем шоколад. Шоколад. Дамы и господа, бол де Сонора готова. <пишут> <пишут> ох, вообще, ох, вообще. Запеклось прям идеально. Идеально запеклось. Можно либо уже весь намазать, весь шоколадом, горошель. Либо, я вам советую, отрезайте кусочками и каждый кусочек намазать. Это будет вообще самое величайшее решение. Ну что, режем. Ну что, дамы и господа, вы тоже дома готовите болы сонора и почувствуете себя как в Бразилии, как вообще фреш из авокадо, самбо в Рио-де-Жанейро, вот и так далее, и так далее. Ешьте его много, неважно с чем, но главное много, много и с удовольствием. И как говорят в Бразилии, приятного аппетита!